вечер, прибираемся. Прибираемся, спички взяла. Я взяла зажигалку. Кто молодец? Я молодец. Потому что днем был ветер сильный. А ветки эти все вырезали. Нужно их сжечь. Так. Ну, то, что сухое, это сгорит. Вот эти, которые сырые спиленные ветки. Как они, да? Вот мы туда на реку. Да, да, на реку. Кому тут не помешаем. Все главное, чтобы разгорелось. Ну, гляди, уже потухает. Может, еще с другой стороны? Вон у тебя газетка есть? Наберись терпения. Да. Ой, набралась уже. Это вот сухие ветки, да, горят? Так, доски ненужные. Ты не ходи с той стороны. Туда ветер какой-то. Там еще остались, знаешь, эти от роз. Розы выпиливали, вырезали его. Потом сверху положим, да? Ну, конечно. Все, отходи, больше туда не надо. Не ходи туда. Да еще надо сгребать. Вот там листва еще осталась. Под черешней, под черносливом. Еще надо будет сгребать. Да, Вов? А то дожди пойдут, все намочит. Оттуда не будешь таскать? Ты уже все унес? Я все убрал. А, ну хорошо. Сейчас огонь стихнет. А, да-да. Там еще кучка.
ветер, да? Угу. Вроде ветра нет. Да, и доски эти сгорели. Быстро. Сухие они, да? Ух? Да, высохли. Вот это уже сырое. Там еще осталось. Вот, друзья, вот акация вырастает вот за один сезон. Это вот акация. Вот даже вытянутой руки не хватает. Ага. Вот такой вот у нас 3 метра, наверное. такое дерево растет. Весной здесь все перекапывалось. Здесь было все под ноль выкопано, перекопано. Все корни, как сказать, чуть ли не руками все перетрясли, да? Да. Вот. Один раз косил, что-то хотели сажать. После я заболел и уже и не косил ничего. Что-то и так, короче. А потом косилка сломалась. Да, потом косилка сломалась. И так вот осталась у нас эта акация. Вот такая вот выросла. Растет как агрессор. Да. Это вот там еще несколько штук вытащил. Очень много И выдергал. поменьше были. А это вот такая. Одну он сжег. Сейчас горела вот она, которая наклоненная была к костре. А ты будешь топором уже рубить. Да. Ну вот, как бы ей, ну как бы и года-то нет. Сейчас еще март. Вот в марте, в прошлом году, в марте. Ну, за один сезон выросла. Да. Даже не полный сезон. Да. Никто ее не сажал, не поливал. Ничего. Просто вот так дичком выросло и все. Вот такое растение здесь растет. Надо поправлять уже костер.
замерз. Вообще. Давай, надо поправлять. Поправляем костер. Со сторон в центр. А доски еще поправь. Они не перегорели. Не перегорели? Сейчас огонь вот кипнет. А я думала, они уже напополам. То борода сгорит. Ну, драгоценная эта борода. Ну-ка, покажи. Будешь Дед Морозом подрабатывать, да? Денежно на Новый год, да? Цыгане вы не перепутали. С цыганами. Да, не перегорела. Ну вот эту поправь. Ночь. 8 часов вечера, наверное, да? Теплота. Сколько, наверное, плюс 10? Да где больше? 10. Больше? 15 градусов, наверное, сейчас. Да. Март. Середина марта. У нас такая погода в июле не каждый год бывала в Костровской области, да? Да. А что, как доски-то долго горят? Да, толстые. Да тут еще этот целый щит из досок сколоченный. О, давай, давай так. Угу. Давай туда петарду бросим. А вот. Нормально. Попробуем.